Идет, идет. Здесь над поселком летит. Никаких привилегий, ничего нету. Он свою жизнь отдал России. Жена первый наследник. Сохранишь брак, может, что и перепадет. Все говорят, сырой бы гниет с головы. Вот за это мы должны держаться и хвалить президента Путина. Руководители местной власти города Мариуполя и ремонтно-строительные компании уже три года не ставят в планы и не начинают проведение каких-либо ремонтных работ. Привіт, друзі! Мене звати Лена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої болі та страждань. І, звісно, ніякої побіди більше нет. Про все це розкажу вам, звісно, по черзі. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і не забувайте коментувати, почути побачення. Дісне над летить. літіть. нас Да ну я заснял идет идет тихо тихо пацаны Уже рядом. Рядом, рядом. Воу, воу, воу. Давай, Бакин, зачем Слушай, слушай, слушай. І я вже знаєте, уявляю собі, як оці ці самки вдови і не тільки фантазують, як вони будуть теж як дружина героїв і мереможців брати участь у цьому святкуванні. Всі в шатно вбрані, зачесані, в макіяжі такі йдуть, йдуть. Цього звісно не буде, але помріяти про це вони можуть. Хоча на правду гарний настрій буде далеко не у всіх. Або він буде кращий, якщо її СВОшник все ж таки не повернеться. Я таке читала винятково тільки в якихось анонімних пабліках, але є абсолютно реалістична історія. Як така собі самка СВОшника, чекає його два роки з війни, чекає, чекає, а в нього, виявляється, вже коханка, є така собі цивільна польова дружина останні сім місяців. Ну і ця самиця горда. Ні, паттерпітева вирішила з ним розлучитись. А подружка йому каже: слухай, ну що ти робиш, не розводься. А раптом він на сьогодні завтра стане двохсотим, і тобі дістануться всі його мільйонні виплати. Хоча в останні, останнім часом є з ними великі проблеми і затримки. Але виходить, що росіянкам і через три роки повномасштабної війни, як ми це бачили з перших днів, нічого окрім бабла і лади просто не потрібно. Да ну его та перемога. Головное, чтобы денежка капнула. Знакомая, у нее уже два года, муж находится на СВО, и как выяснилось, уже семь месяцев у него там есть uh, новая жена, точнее он совмещает, да, официальную жену законную и там жену, так скажем, гражданскую, кто у него отношения. Узнав вот, это, моя знакомая вдруг решила с ним развестись. Моя знакомая 21 год, и это ее первый брак, мне 25. Я уже второй раз замужем, я хочу вам сказать, что жена первый наследник. А это значит, что ты можешь с ним не жить, ты можешь с ним не спать, ты можешь больше его не ждать, набежать бежать и развалиться я тебе не советую, потому что, ну, два года он там выживал, а, уже тоже, да, лимит удачи должен быть исчерпан, и как бы так ты разведешься, останешься с разбитым сердцем и с голой жопой. Сохранишь брак, может, что это и перепадет. І якщо раптом ви вирішили, що я щось нагнітаю, як це не має виплат, як це не надходять ці грубові? Друзі, це не мої слова. Я до цих покидків не маю ніякого відношення, я тільки збираю інформацію із відкритих джерел. Ось, будь ласка, чергова чорна вдова. Питає деньги, Володя. Ти ж, мальчика, маво, забрав на війну. Родину захищати від натовських войск і украбандерівців, він контракт підписав благополучно, здох. А статус отримав Безвісти зниклий. І під цей статус грошики не дають, прівелеїв немає. За садочок, за комуналку вони платять повністю. Тобто чоловік здох, а держава, наче і рада. Ності з категорії хрен з ним сетям мужем. Путин, где мои выплаты? Я супруга Грачев Грачева Алексея Николаевича, Врачева Анны Сергеевны, 10.09.90 года рождения. Мой супруг, Грачев Алексей Николаевич, подписал контракт 01.06.2024 года. 909.2024 года. Я узнала то, что мой супруг погиб. Но статус ему поставили без вести пропавший никаких сведений, ничего, ни денежных довольствий, ничего. но ну, я супруга не получаю. Где наши привилегии и СВОшникам? Путин, где привилегии? Где мои бабки? Я что, зря замуж за него выходила? Не за садик. За засадик мы платим полностью, коммунальные услуги мы тоже платим полностью. Никаких привилегий, ничего нету. Он свою жизнь отдал России. Объясните, пожалуйста, куда только не обращалась, куда только не писала, везде отказ. Если человек без вести пропавший, что теперь делать с матерью шестерыми детьми? И какие сдивни российские пенсионеры, не только российские вдовы те самые те А ще й оці старі путіністи кожен день ми збираємо тисячі роликів, як вони скаржаться і скаржаться. Пенсії маленькі, ціни ростуть. Слухайте, ну ви що, Салавйова не дивитесь? Вон, дід, бабка, скільки вам, 70-80? добре не жили, і починати не потрібно. Підписуйте контракти з Міноборони. оборони. Яка різниця де дохнути? Ваші занюхані хрущовці чи десь під українським танком чи нашими Хаймарсами? Ну, їй Богу, ну що ви хочете від того Путіна? Ну він вже вам все. Сказав, ему плювати. Як вы живете? Рубли оставалось до конца пенсии. Купила хлеб, дом, очка, бутылку, все. А как вы считаете, кто несет ответственность за то, что у нас такое бедственное положение вот, у пенсионеров? А кто? кто их знает. Все, говорят, рыба гниет с головы. Значит, должен знать наш президент. Все хвалится их прибавляют. А что толк прибавляют? А в все дороже, дороже. А это уже люди. Хочется и фрукты какие-то, и овощи купить, все. И детям помочь, внукам день рождения дать. Та и не только пенсионеры биткаются. Серед депутатов, правда, найнижчого рівня, знаете, Тих, якого ніхто не знає, не бачить, і не відслідковує теж сварки: міняти чи не міняти президента, так наче в них якийсь правовибор, можливість, так наче це реалістична розмова. Тим не менше, комуніст і не комуніст поміж собою сваряться чи хороший в Росії президент, і чи треба його змінювати так? Наче в них є на це право голосу, так наче є бодай найменше, мізерна, крихітна НАНО можливість це зробити. Один каже, класний, держатися за нього до последнього. Ну та ви ж мало тримаєте, всього на всього 25 років, давай вторую 25-ку. А інший каже: країну розпродел, людям нічого не принадлежить. Як це нічого, а найближче оточення Путіна? Вони що, не люди. Хочу сказать так, вам за этого президента тремя руками держаться надо, еще и головой. Потому что вы считаете, что расшатая власть и рухнув вы, эта власть к вам в руки упадет. Как показал постсоветское пространство, в результате революции первое, что делают, запрещают коммунистическую партию. А при этом президенте вам здесь спокойно дают выражать свое мнение и говорить все, что вы считаете нужным. Так вам за него держаться надо. Вот я на самом деле суть демократии. Это мой, мой, спи, это мой спич. Ну, собственно, начну с громкого заявления значит, Александра Юрьевича на тему того, что нам за этого президента держаться нужно. Для меня, как для коммуниста, как для позиционера, да просто как для здравомыслящего человека, это дико звучит. Я не очень понимаю, за него нужно держаться и за принятие пенсионной реформы, которую он обещал, что принято не будет. Или может быть из-за новых налогов, которые он вел, или поднятие э, тарифов по старому, новые поборы, штрафы. Скажите, вот э, распродажа всей страны, когда государству и гражданину ни одного, ни один золотой рудник не принадлежит, ни одна, блин ничего, все природные ресурсы отобрали. Вот за это, может быть, я должен за него держаться? Скажите, когда ежегодно триллион рублей выгоняют за кордон абсолютно законным путем, потому что жулики приняли законы в своих интересах. Все в Америку, все в Европу, все наши национальные богатства отправляют. Может, за это я должен был быть ему благодарен? Скажите, пожалуйста, когда у нас 7 лет подряд падение реальных доходов населения, когда люди в нищете не знают, как детей своих растить, я, может быть, за это должен ему быть благодарен и держаться за него за это. Когда у нас вымирание страны за 2020 год, 450 тысяч человек стерто с лица нашей, нашей страны. Вот за это, может быть, я должен быть благодарен. А за 20 лет его правления около 15 миллионов Россия потеряла. Это не считая неродившихся. Когда весь мир скаканул вперед. Может быть, за это я должен держаться за президента Путина? Скажите, пожалуйста, вот эти пенсии, которыми он кичится, вот эти индексации, которые приводят к тому, что пенсионеры по мусоркам идут лазить, вот за это моя благодарность ему должна быть? Вот когда я слышу о об олигархах, вот здесь Россия... Николай Николаевич, одна просьба, Все равно, никто же не мешает, ну чуть потише. Вот когда я слышу о друзьях и окружении президента Путина по дачному кооперативу, по э, каким-то спортивным секциям, по институтским делам, вот здесь вот мы слышим о росте олигархов. Вот за это мы должны держаться и хвалить президента Путина. Когда нам говорят, что коммунистическую партию не запретили, так еще все впереди. Вы посмотрите, сейчас какие законы принимают о иностранных агентах, вы посмотрите, сейчас какие законы принимают о митингах. Да нас и так уже через одного кто-то под следствием, кто-то уже сидит. А кто-то у кого -то перспективы такие, мы прекрасно понимаем, к чему идет реакция вот этого чиновника олигархического режима, где под страхом сохранить свои богатства, свои миллиарды и кормушки, которые эти миллиарды приносят, они будут нас душить дальше, и это неизбежно приведет к этому логическому. И что на тиждень, то висточка из Мариуполя летит у Кремль до Володимира Путина. Три года мариупольцы не втрачають ни сил, ни веры. Ані надій, що воєнний злочинець, який із таким завзяттям руйнував їхнє мирне, прекрасне місто, що він от зараз всі справи свої покинеть, всі гроші з армії забере і направить на відновлення Маріуполю. Звертаються до Владіміра Владіміровича, Каже, проведіть восстановлення жилих домов, ібо ми вже устали жити на вулиці. Ну, правильно, він три роки цього не робив. А вот на четвертий, бо ж три роки обіцяного чекають, як зараз зробить, ви як заживете, в крайньому випадку ні. Уважаемый наш президент Российской Федерации Владимир Владимирович, мы жители Ильичевского района, участок Колона города Мариуполя, Донецкой Народной Республики. Перечень улиц укажем ниже. Собственники квартир в домах, переживших Великую Отеч Отечественную войну, огонь, специальную военную операцию и многие сложные ситуации. Сегодня, 2 февраля 2025 года, обращаемся к вам, уважаемый Владимир Владимирович, с просьбой содействовать скорейшему введению в планы ремонтов и реальному проведению восстановительных работ в наших жилых зданиях. Руководители местной власти города Мариуполя и ремонтно-строительные компании уже три года не ставят в планы и не начинают проведение каких-либо ремонтных работ в наших в количестве одной сотни одноэтажных толстостенных кирпичных многоквартирных домов. Компенсация на самостоятельное проведение ремонтных работ не выплачивается. В наших смогли остаться и проживают 400, а ждут восстановления в целом 1200 жителей, в том числе многодетные семьи, инвалиды детства и труда, заслуженные ветераны труда металлургических комбинатов гигантов имени Ильича, Азовсталь, Азовмаш и прочие. С 2022 года отстроена крупномасштабная ремонтная база подрядчика «Монолитстрой», которая занималась восстановлением близ находящейся инфраструктуры зданий школы, ясли, сада, больницы, физкультурно-оздоровительного центра. Возведены здания МЧС, отремонтированы и давно действуют аптека, супермаркеты. Инфраструктурой, кроме возведения уличных детских площадок, занимаются. Но тем временем наши многоквартирные дома с серьезными повреждениями кровли, окон, отопительных систем и прочее промокают сыреют и продолжают гибнуть. Жители не прекращают мерзнуть и терпят невзгоды подручными материалами, прикрывая свои дома. Не производится снос зданий, имеющих большие разрушения, полученные в ходе проведения СВО. Останки домов стоят полностью выгоревшими. В результате люди не могут получить компенсацию на приобретение другого жилья. С болью от всего сердца просим вас помочь в решении нашей затянувшейся проблемы, так как в течение трех лет от местных служб, руководителей местной власти, строительных ремонтных организаций видели только слабо обоснованные отказы и пустые обещания. Фото разбитых домов прилагаем в конце видео для наглядности жителей проспекта Ильича, улицы Красногвардейская, улица Доменная, переулок Доминая, улица Челюскинцев, улица Деловая, улица Симашка, улица Бодрова и озеро Хасан Ильичевского района города Мариуполя. Владимир Владимирович, пом помогите в восстановлении наших домов. Знаете, я бы еще раз на секундочку повернулась на Червоную площадь, и який готується до Дня Сьогоднішньої перемоги до Альбану, от я собі так подумала: а чого Альбану? Альбану італійць. Італія це частина НАТО. Джорджа Мелоні прем'єр-міністр цієї країни, вона нам допомагає безкінечно на нашому боці виступає. Це що? Вони хочуть, щоб співак з країни НАТО, хоча якщо вони будуть думати, що вони перемогли НАТО, може він як раб приїде. Одним словом, а що іноземні? Ви ж там говорили про національний суверенітет, замістити все іноземне, то мав би і співати, ну от хоча б співак сіров. Не знаю, чи ви його пам'ятаєте, хто це такий, але він зараз випав для того, щоб, знаєте, він співав про Я люблю тебе, да сльоз, а тепер, щоб розсмішити нас, да сльоз. Він розповідає про те, як на власні очі бачив, як похрещатику молоді ж ходить зі свастикою. Чуєте, а що? на зигу не Ну, как тебе сказать, Боря, Украина, Украина, меня отрастила. А там, могу... на Украине, в Николаеве остались родственники, друзья. В Николаеве у меня масса осталось друзей. И, конечно, мои родственники и племянники там, и э, мои дяди, два дяди, которые, так сказать, два врача, я созваниваюсь с ними. И хочу сказать, что мы разговариваем на русском языке, они разговаривают со мной нормально, у нас никакого антагонизма нет. Поэтому я хочу сказать следующее, что нормальные люди, которые поняли ситуацию, что произошло на Украине, с присутствием, так сказать, вмешательства американцев, что Украина стала преображаться. И если своими глазами я видел, и вы все, конечно, видели, 19-й год, не помню, или 18-й, когда на День Победы по Крещатику, знаменитому Крещатику, по которому я бродил десятки-десятки раз, это потрясающее место, вдруг шагает молодежь, пару тысяч человек со свастикой, и с портретами Степана Бендеры. Ну, какие комментарии, комментарии могут быть у меня, у советского человека, который учился в школе и знает, кто такой Степан Бендер. А почему вообще с вашей родины это произошло? Как это получилось? Ведь вы этих людей знаете, хорошо, вы в одних дворах там играли, в футбол гоняли и так далее. Боренька, есть маленькая деталь. Ты не забывай, что эти люди родились в 90-х годах. Это молодежь, которым сейчас по 30 лет, по 35 это не мои ровесники. И, к сожалению, я говорю, с помощью американизированной формулы, которая, так сказать, заползла, как змея на Украину, для того, чтобы расшатать это общество, для того, чтобы в то же время навязать свое мнение, якобы они дают, так сказать, цивилизованный какой-то ход поддержки, так сказать, с претензией на то, что она войдет, э -э, приблизится к Европе, что это будет европейская чистая республика э -э, и так далее. Все это сыграло роль на то, что мы потеряли, так сказать, контроль над тем, э -э, что э -э, не обратили внимания на рождение, на зарождение вот этого националистического э, общества, которое начало формироваться из молодежи. Вы сказали, если бы Крым остался украинским, там постояли американцы. А почему вы тогда так уверены в этом, об этом сказали? А что в этом неправильного? Вы понимаете, что такое Крым? Что такое для меня Севастополь, который знает, что такое служба, знает, что такое корабли, понимает, э, немножко политизируя ситуацию, что как можно пустить американцев в Крым, если бы он остался украинцем, а так как предательство Зеленского очевидно, то, что, так сказать, э, Америка бы э, засучила рукава, то, что она сейчас делает, и они бы влезли в Крым. И что бы это было? Это была бы американская база, которая нам совершенно не нужна. Она а России абсолютно не то, что невыгодна. Это просто действительно абсурд, открыто говорили, то, что думаете об Украине, о, нынешней, о Байдене президенте. Вы называли его в открытых интервью маразматиком. Вы говорили о нашем президенте. Честно, что думаете, вот какой он сильный политик и как вы его уважаете. Вы не боитесь, что половина, если не вся ваша родня на Украине, после этого могли отвернуться от вас? Я говорил то, что говорил. Действительно. Да, что говорить о этом Байдене? Вы все же понимаете, что это... Человек, который выживший из ума, и то, что он делает, не он делает, а делают его окружение. І у мене друзі, є, звісно ж, теж своє звернення до нашої прекрасної глядацької аудиторії, тільки не отаке, не, не те, яке в них. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Не забувайте коментувати, почути і побачити. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.